наша ученица. Первый раз в школу после каникул. Милаш, расскажи, хочешь ты в школу? Школа охота? Охота. Охота. А что такая грустная? Нет, мам, я не в первый раз. Я уже много раз. Ну, конечно, ну после каникул я имею в виду первый раз. А что у тебя там в пакетике? Расскажешь? Кому? Подарки Диляре Рустемовны. С Калининграда, да? Ага. Вот она обрадуется. Угу. Умничка. Я заехала на рыночек, в пекарню зашла, купила вот такие вот на завтрак пироженки мне и Кириллу, батон, ногти еще никак не могу стереть. В подарок дали вот такие колбаски. В Рублевском покупаешь до 1000 рублей и тебе дают подарок. Вот такие колбаски. Купила сардельки рублевские. Я сардельки не люблю, кроме вот этих рублевских. Колбаску с сыром и сыр. И сыр. Сейчас поеду кормить мужа с ребенком. И сама уже проголодалась, хочется позавтракать. Скажи всем привет. Доброе утро всем. Хорошего настроения. Да, мы проснулись и позавтракали, да? Да, Милу в школу проводили. И папу проводили. Менять резину. И смотрим мультики. Учимся разговаривать. Да, Лизок? Да. Учимся разговаривать. Учимся. Доброе утро. Спасибо, моя хорошая. Спасибо, моя дочуленька. Спасибо, моя куколка. И еще маме молочко. Ты моя куколка. И еще скажи, пей, мама, на здоровье. Спасибо. И еще давай. Ой, нет, не дашь? Маме спасибо. Маме та-та. Вот тебе мама сейчас та-та даст. Маме та-та она пришла делать. Что, эй? Давай одевайся. Дарили подарок учительнице. Правильно, барашек, поехали еще. Едет трактор по полям, едет не один. Расскажи скорее нам, кто... Сейчас нас вызовут на первом. Дядя выйдет, стоматолог, и позовет нас. Мы пришли к стоматологу, Милашка жалуется на челюсть. Я ее записала, и вот сейчас сидим, ждем врача. Милашка первый раз у стоматолога. У нее хорошие зубки. И ни разу не ходили к стоматологу. А здесь она стала жаловаться на челюсть. То, что у нее болит, когда она кушает. И такой скрежет издает. Вот мы пришли проверить. Сейчас врач посмотрит, скажет, что нам нужно делать.
Посмотрели нам зубки, сказали, что зубки хорошие, кроме одного. На нем есть темное пятнышко, но инструмент пока что не цепляет, его нужно будет нам наблюдать. Еще сказали по гигиене, то, что образовался налет, потому что Милана чистит зубы раз-два и хватит. Теперь зубы чищу ей я каждое утро. А 30 числа мы записались уже к ортодонту. За этот прием мы деньги оплатить не стали, потому что мы не записывались к терапевту. Нам нужен был ортодонт, но администратор все перепутал. И к ортодонту мы попадем только в конце месяца.